О самых заметных событиях вторника, 18 апреля, вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о темах дня. Золотой час в Якутске. Строительство уникального жилого комплекса продолжается. Сегодня прямо на стройплощадке стартовали продажи квартир. Жить и работать в комфортном и безопасном городе. Продолжается благоустройство общественных пространств в столице Южной Якутии. Нерюнгринцам необходимо проголосовать. Цель достигнута. Тепличный комплекс «Саюри» выходит на свою проектную мощность. О каких объемах выращивания овощей идет речь? В Ленске отгремела премьера мюзикла «Бременские музыканты». Целую неделю актеры собирали полные залы зрителей. Новое поколение, новые надежды. Юные спортсмены из футбольной школы «Спартак Юниор Якутск» заняли первое место на турнире в Сочи. Глава Якутии Айсен Николаев и российский вице-премьер Марат Хуснуллин обсудили социально-экономическое развитие, строительство жилья и дорог в регионе. По жилищному строительству республика входит в число регионов-лидеров Дальнего Востока. В частности, растет ввод жилья, реализуется самая масштабная в России программа переселения из ветхого и аварийного жилья. По итогам прошлого года в республике построено 584 тысячи квадратных метров жилья. Из аварийного фонда переселено 25 тысяч человек. В этом году высокие темпы сохраняются. Особое внимание было уделено автомобильным дорогам федерального значения Лена, Вилюй и Колыма. В Минцифры сообщили об отсутствии законных оснований для рассылки электронных повесток в военкоматы через портал госуслуги. Способы направления повесток только предстоит установить правительству. Ранее военный комиссар Москвы Максим Локтев заявил, что рассылка повесток о призыве на срочную военную службу через госуслуги начнется уже в рамках весенней призывной кампании. Оповещение граждан через портал, СМС-сообщения и по телефону будет проводиться в столице в тестовом режиме. В принятом законе о цифровизации воинского учета не указано, что электронные повестки будут направляться через госуслуги, подчеркнули в Минцифры. Эти варианты предстоит определить Кабмину в отдельном нормативном акте, который еще не принят. Продолжается трудоустройство участников специальной военной операции, уволенных с военной службы и членов их семей. По информации службы занятости, из числа участников спецоперации с желанием найти работу обратились 29 человек. Из них трудоустроено 7. А из числа их семей обратилось 62 человека. Из них работу нашли 17. На профессиональное обучение и дополнительное профобразование направлено 7 военных по специальностям горнорабочего, машиниста компрессорных установок, охранника, водителя автомобиля, погрузчика, коммерческого агента. Участники СВО, члены их семей, которые к нам обратились, проявляют интерес в создании своего дела через социальный контракт и через программу самозанятости Центра занятости населения республики. Движение транспорта ограничат на перекрестке проспекта Ленина и улицы Дежнева в Якутске с завтрашнего дня. Об этом сообщает пресс-служба мэрии города. Маршрутные автобусы номер 4 и номер 14 будут осуществлять движение согласно разработанным схемам объездов, говорится в сообщении. Перекрытие дорог связано с работами по устройству основания дорожной одежды в рамках капитального ремонта проспекта Ленина. Врачи Республиканской офтальмологической больницы с закрытием переправы завершили выездную работу в районах Якутии. За 3,5 месяца мобильные доктора осмотрели и помогли вернуть зрение 628 пациентам в 14 районах. Это стало новым рекордом, сообщил главный врач медучреждения Иван Луцко. Жители республики очень благодарны врачам, ведь благодаря выезду мобильных докторов, которые прооперировали их и вернули зрение после катаракты, люди смогли сэкономить время и средства, которые бы в противном случае пришлось потратить на дорогу. В конце прошлого года приобретен дополнительный комплект оборудования, и это позволило выезжать одновременно сразу 2 бригадам, рассказал Иван Луцко.
Транспортировку и проблемы пациентов с диализом обсудили в Общественной палате. С докладами выступили председатели организаций пациентов ТУЛУР и Нефролига. Разбирали меры поддержки для пациентов с диализом, постановку в лист ожидания, аренду жилья во время лечения, а также оплату билетов. После встречи Общественная палата подготовит резолюцию и направит предложение в Министерство республики. И сегодня на уровне Общественной палаты Республики Саха-Якутия пациентская организация с курируемыми министерствами, значит, и ставим вопрос о пересмотре, об обновлении изменений, о внесении изменений в данные постановления, которые предусматривает выплату субсидий на аренду жилья. Строительство нового жилого комплекса «Золотой час» продолжается в Якутске. На строительной площадке на 4-м километре Вилюйского тракта планируют построить 95 тысяч квадратных метров жилья. Продумана инфраструктура, школа на 270 мест, пешеходный бульвар, безопасный двор, фонтан и умный дом. Над проектом трудились местные специалисты совместно с ведущими проектантами России. Сегодня на строительной площадке жилого комплекса торжественно стартовали продажи квартир в «Золотом часе». Первая очередь включает квартиры с панорамными окнами и индивидуальными террасами, а детские площадки расположатся на эксплуатируемой кровле. Ожидается, что первая очередь будет введена в эксплуатацию во втором квартале 2025 года, а весь комплекс планируют сдать в 2028 году. В первой очереди будут построены 237 квартир площадью более 15 тысяч квадратных метров. Это, на наш взгляд, достаточно уникальный проект комплексной застройки, где Капитал реализует самые передовые технологии, в том числе технологии макро-ERP от наших компаний экосистемы, и в том числе передовые технологии строительства. Жить и работать в комфортном и безопасном городе. К этому стремится практически каждый, выбирая то или иное место жительства. Как преобразится город Нерюнгри в ближайшее время, расскажет Иван Лазаренко. Продолжается благоустройство общественных пространств в столице Южной Якутии. Так, нерюнгринцы могут принять участие в рейтинговом онлайн-голосовании по выбору общественных территорий для благоустройства в следующем году. Голосование проходит с 15 апреля по 31 мая. Участие в голосовании принимают 2 проекта. Первая территория – это парк Амикан спорта и отдыха. Там запланировано, опять же, в плане в дизайн-проекте включены дорожки, велодорожки, тротуары, этнографические, так сказать, комплексы. Вторая территория – это территория, расположенная в районе Центра культуры и духовности. Первую часть мы делали этой территории еще в 2016 году. Соответственно, необходима уже эта реконструкция. Территория называется «Парк культуры». Она будет в себя включать также реконструкцию старого парка, сквера и благоустройство новой территории. Будут опять же включены и малоархитектурные формы, детские игровые, спортивные, тротуары, освещение. Ну что ж, будем надеяться, что все-таки жители Нерюнгри проявят ответственность и проголосуют за проекты, которые представляет город на рейтинговом голосовании. Ознакомиться со всеми проектами можно на сайте 14.городсреда.ру. Этот адрес сейчас на ваших экранах. Ну, собственно говоря, на этой площадке можно отдать и свой голос. Еще одно общественное пространство, работы на котором продолжатся в этом году, это сквер «Западный», строительство которого проходит по программе «Комфортная городская среда». На первом этапе здесь появятся удобные пешеходные дорожки и освещение. Естественно, это будет большой, хороший сквер, огороженный сквер, в котором будут малые архитектурные формы, будет зона для детей, будет зона для подростков, ну и зона отдыха для других слоев населения, вообще для всех людей. Будут беседки, будет иллюминация. В общем, мы все должны увидеть через пару лет долгожданный, красивый, замечательный сквер, дополнительное место притяжения. Также город Нерюнгри снова принимает участие в программе «1000 дворов». В прошлом году по ней было преобразовано 6 придомовых территорий, еще столько же запланировано в текущем. Также продолжится работа по реализации мастер-плана Нерюнгринской городской агломерации. Иван Лазаренко, Захар Головин, Нерюнгри.
Практически с момента зарождения поселка Ленинский в нем появился и детский сад. В следующем году он отметит свой 95-летний юбилей. В дошкольном учреждении сегодня воспитывают 95 детей. Детский сад – неотъемлемая часть поселка, так как через него прошло уже не одно поколение местных жителей. Подробности в следующем материале. Целая театральная постановка, созданная силами воспитанников и воспитателей. Малыши из детского сада «Чебурашка» с измальства приучаются к творчеству и открытости. Они развиваются во всех направлениях – познавательно-речевом, физкультурно-оздоровительном, патриотическом и эстетическом. Это вот такое развлечение, где через игру детки узнают о разных народах, да? Как раньше вот у нас русский народ защищал нашу родину. И вот это все происходит через игру. Ненавязчиво, через игру. Воспитанники детского сада активно участвуют и при этом часто занимают призовые места на районных конкурсах, играх и викторинах. В детском саду уделяется большое внимание изучению истории и патриотическому воспитанию подрастающего поколения. Патриотическое воспитание в нашем детском саду строится и решает огромное количество задач. Это и любовь к семье и родному краю. Это уважение к труду и к результатам труда. Это традиции, это праздники. И естественно, что вся работа наших педагогов направлена именно на формирование патриотизма, нравственности наших маленьких воспитанников. Сегодня в детсад «Чебурашка» ходит 95 детей 5 возрастных групп от 1,5 до 7 лет. С детьми работает 24 человека, и каждый из них считает свою работу не профессией, а скорее призванием. Это можно увидеть невооруженным взглядом. Умный, сильный наш народ далеко глядит вперед. Но предания старины забывать мы не должны. Детство – время, когда закладывается основа характера каждого человека. Словно основание для будущего дома. Видя, с каким трепетом и самоотдачей местные воспитатели подходят к своей работе, можно с уверенностью сказать, что у этих детей уже есть твердая почва под ногами, а значит и возможность для роста. Юрий Осипов, Виктор Дьячковский, поселок Ленинский, Алданский район. В Якутске дали старт акции по сохранению объектов культурного наследия. Дата выбрана не случайно. 18 апреля во всем мире отмечается День памятников и исторических мест. В Якутии в этот день прошли субботники, во время которых очищали территории памятников. В этом году заказаны информационные таблички, отвечающие современным требованиям. По информации Департамента по охране объектов культурного наследия, всего по республике в эти дни будет размещено более 300 подобных табличек. Работа по их установке должна быть завершена до конца года. Акция проводится в целях предотвращения уничтожения исторических памятников. Вот сегодня у нас танку, который был взят под охрану постановлением Совета Министров в 1976 году. По тогдашнему заявлению Всесоюзного общества охраны памятников истории и культуры. А сам памятник был установлен в 1975 году, а под охрану взят в 1976 году. Всего у нас в республике вообще под охраной стоит 1873 объекта культурного наследия. Но по закону, именно которые являются сооружениями и зданиями, должны быть установлены информационные надписи. Всего у нас 673. В Москве продукция якутских товаропроизводителей будет постоянно представлена в сети магазинов «Азбука Севера». 80% ассортимента рыбной продукции поставляют из Якутии. Компания работает с поставщиками из Чукурдаха, Амгинского улуса, Якутска, а также Красноярска, Мурманска и Сахалина. Представлены более 800 наименований из регионов арктической зоны. На отдельной витрине якутские ножи от мастера Станислава Болицкого. Под брендом «Азбука Севера» с прошлого года в Москве проводят мероприятия городского масштаба с целью популяризации строганины и арктической кухни. За 3 года проведено более 50 мероприятий «Строганина-шоу». Мы доставляем продукцию с разных уголков. Естественно, приоритет – это моя родная Якутия. Да? Везем оттуда рыбу, что-то там закупаем, коптим, здесь что-то коптим. Чаи, варенье, дикоросы, ягоды. То есть все, что растет у нас. Сейчас еще работаем с предпринимателями, нашими земляками, которые будут нам под нас что-то делать эксклюзивное и поставлять.
Тепличный комплекс «Саюри» продолжает наращивать объемы производства, расширять ассортимент и улучшать вкусовые и внешние показатели овощей. Так, весной в продажу ввели новый сорт огурцов, а планируемый объем сбора овощей в текущем году – 2400 тонн. Показатели и качество производства зависят от комплексной и слаженной работы сотрудников. Об условиях работы в круглогодичном комплексе узнавала Марферина Алексеева. Альберт Алексеев работает в комплексе полгода. О круглогодичном взращивании свежих овощей в Саюре был наслышан. А так как живет рядом, всегда было интересно, как устроено производство. Стало интересно, как в минус 55 выращивают огурцы, помидоры, клубнику. И как-то мне стало интересно. Приехал просто как бы по объявлению. И 3 дня прошел стажировку. Мне понравилось. И уже как выдали спецовку, и мне понравился коллектив. Здесь коллектив интернациональный, многовозрастной, есть много молодежи, есть пенсионеры. Вот появились у меня много хороших друзей. В обязанности овощевода входит сбор овощей, а также уход за грядками. Перед каждым сотрудником стоит месячный план сбора. От объема собранных овощей зависит достаток свежести в магазинах и, что немаловажно, заработная плата специалистов. Стоит план 29 тонн. В данное время я сделал 60%, у меня осталось еще 6 сборов. За 6 сборов я должен сделать 40%, но я думаю, сделаю. Уверены. Сбор у нас делается таким образом. Отрываем и отрываем вот цветочек желтый. Это у нас идет как первый сорт. Это маленькие и немножко вот с искривлением. Они идут как второй сорт. И вот маленькие или вот такие, где сужается, это уже как третий сорт. Уникальность и значимость круглогодичного обеспечения населения свежими овощами так впечатлила Альберта, что он пригласил на работу своих друзей. Постоянно спрашивают, как вы там работаете, что, где, как. Действительно все растет, все зеленое, да, ты в зелени работаешь? Я говорю, да, у меня там джунгли, у вас тут зима минус 55, а у меня там джунгли, говорю. Все удивляются, тоже интересуются. Некоторые даже хотят, я вот даже некоторых своих друзей пригласил сюда работать. Им тоже понравилось, здесь мои тоже друзья работают по моему приглашению. Все оборудование, которое используется в производстве, современное, даже специально модернизированное. Это центральная полуавтоматическая система управления «Прива», которую контролируют операторы. Коллектив агрокомплекса не маленький, все работают как единый механизм. Коллектив на агрокомплексе должен быть всегда сплоченным и дружным, потому что если выпадает одно какое-то из звеньев наших служб, например, техники плохо сделают свою работу, не дай бог, это скажется на техническом состоянии агрокомплекса, и агрономы не смогут выполнить свою часть работы. Агрономы не выполнили, получается, у нас страдает реализация, мы не можем дать тот объем, который хотят жители Якутска. И таким образом все понимают необходимость слаженных, четких действий, взаимоуважение в коллективе на должном уровне абсолютно, взаимовыручка также. Все выполняют свою часть работы, и в целом агрокомплекс справляется с поставленным перед ним задачей. На данный момент в теплицах Саюри выращивают такие овощи, как огурцы, томаты и несколько видов зелени. Ежедневные сборы урожая достигают до 6 тонн продукции. Использование натуральных удобрений, современные системы полива, постоянное повышение работы по уходу за растениями позволяют уверенно заявлять о высоком качестве овощей, что подтверждается независимыми лабораторными исследованиями. Марферина Алексеева, Георгий Григорьев, Якутск. Подготовку к летнему сезону начали в национальном парке Ленские столбы. Руководство парка и агентство развития туризма Якутии обсудили актуальные предложения и обозначили направление работы с туристическими операторами. Как отметил директор парка Аркадий Семенов, подготовка к сезону идет с учетом пожароопасного сезона. Представители МЧС напомнили туроператорам о необходимости соблюдения правил пожарной безопасности и ответственности за их нарушение. Туроператоры, в свою очередь, внесли предложения по обустройству остановок, места для костров, озвучили планы на предстоящий сезон. В Ленске отгремела премьера мюзикла «Бременские музыканты». Целую неделю актеры театральной студии 2015 под руководством Светланы Чуйко собирали полные залы зрителей. Ленчанам понравилась постановка. Многие посмотрели мюзикл несколько раз, рассказывает Светлана Балеева.
Мюзикл «Бременские музыканты», сыгранный актерами театральной студии 2015, вызвал настоящий аншлаг. Руководитель и ребята воплотили его на сцене максимально точно. Большие декорации, красивые костюмы, и кросса игра не будет. актеров. Все было на высоте. Зрители оказались в самом центре волшебной истории и приняли ее на ура и взрослые, и дети. Впервые вижу, что в Ленске проходят подобные спектакли. Мне очень сильно понравилось. Дети молодцы, выступили очень хорошо, замечательно. У меня тут выступает сестра. Я за нее очень горд, очень было весело. Проведенное время было не зря. Мне очень понравилось. Юные зрители отправились бродить по свету вместе с трубадуром, ослом, котом, псом и петухом. Встретили на своем пути разбойников и грозную атаманшу. Спасли короля, подружились с прекрасной принцессой и спели любимые песни. В спектакле звучали композиции про дворцов «Заманчивые своды» и «Луч солнца золотого» в живом исполнении. Александр Ильчук и был трубадуром. Его голос придал мюзиклу еще большую зрелищность. Сам актер скромно признается, что исполнить он может любую композицию, а вот роль сыграть куда сложнее. Роль на самом деле сложная, но я благодарен за возможность сыграть эту роль, почувствовать на себе, вжиться в нее и провести вот эту неделю театральную в настоящем удовольствии. В мюзикле участвовало 25 человек, 5 из них взрослые, остальные актеры – школьники. Готовился к премьере коллектив почти полгода. Было сложно, рассказывает руководитель театральной студии Светлана Чуйко. Но в итоге ребята показали высший класс. Они молодцы, прекрасно. Да, основной состав, он у нас дает определенный импульс, и уже другие года обучения подхватывают его и наглядным примером следуют по этой же тропинке творчества. Юные актеры переживали каждый раз, выходя на сцену. Целую неделю, по 2 показа в день. Уставшие, но счастливые, со слезами на глазах, они заканчивали мюзикл. Ведь зрители, оценив талант ребят, аплодировали стоя. Я как истинный ценитель театра хочу сказать о том, что мне очень-очень понравилось. И сказать о том, что я уже 2 раза хожу на этот спектакль, потому что игра детей, игра вообще всех актеров – это просто высший класс. И большая сцена и больших успехов должно ждать эта студия. В копилке у юных актеров уже 6 спектаклей, но на этом они останавливаться не собираются. Уже в сентябре театральная студия планирует возобновить свой репертуар и начать постановку спектакля «Буратино». Светлана Полеева, Виталий Андреев, Ленск. Теперь о спорте. Сегодня на чемпионате Европы в Загребе весовой категории до 61 килограмма выступают 2 воспитанника якутской школы борьбы. Николай Хлопков из Сунтарского Улуса, представляющий Румынию, в первом круге с явным техническим преимуществом 10-0 одолел представителя Болгарии Тисова. А амгинец, чемпион Европы Владимир Егоров, выступающий под флагом Македонии, в квалификации не смог пройти француза Армана Илаяна. При равном счете преимущество было у соперника. Любители борьбы могут следить за схватками по стриму народного комментатора Степана Крижановского. Уже добились успеха юные спортсмены из футбольной школы «Спартак Юниор Якутск». Ребята заняли 1-е место в дивизионе «Б» на футбольном турнире «Территория футбола» в Сочи. Совсем недавно триумфаторы вернулись домой и встретились с нашим корреспондентом. Юные спортсмены только вернулись с соревнований, но уже вышли на поле, чтобы продолжить тренировки. Они приняли участие в крупном детско-юношеском турнире АМС «Спорт. Территория футбола». Несколько раз в год он собирает около 100 команд со всей страны и ближнего зарубежья. Якутскую школу представили 40 воспитанников. У нас футболом занимаются дети с 4 лет. С середины марта в течение месяца для наших воспитанников были организованы сборы среди футболистов 2016, 2015, 2014 и 2012 года рождения. По итогам соревнований спортсмены самой младшей возрастной группы 2016 года рождения завоевали золотые медали в своем дивизионе. Во время турнира они сыграли матчи против команд из Сочи, Краснодара, Московской и Ростовской областей. Хочу отметить, что соревнования в городе Сочи прошли на очень высоком уровне, но детям сначала было тяжеловато, но с каждой игрой они обретали уверенность. Вот. Так, дети впервые участвуют на таких масштабных турнирах, первый раз.
Несмотря на то, что для ребят это было дебютным выступлением на данном турнире, якутяне взошли на высшую ступень пьедестала. В полуфинальной игре они одержали победу с разгромным счетом 12-2. Автором первого гола стал самый младший игрок команды Артем Игнаткин. Такую слабую передачу дали, я сразу вот раз и отманул, и там была пустой ворота, и я забил гол. Потом все меня обрадовали, когда я забил гол. Я обрадовался, когда меня поздравляют. Наравне с мальчиками в турнире участвовала и девочка Алена Ионова. Она занимается футболом уже 2 года. На соревнованиях она также сыграла немаловажную роль. Я запомнила больше всего, как я почти забила с подкатом. Мы играли, потом я отобрала мяч, подключилась, и потом почти забила, но вратарь поймал в руки. Проявившие себя футболисты школы имеют возможность пройти стажировку в ведущих академиях страны. Так, в декабре один из воспитанников был зачислен в столичную школу «Сокол». Успех футболистов во многом зависит от тренеров. По признанию наставников, работа с юными спортсменами кардинально отличается от работы со взрослыми атлетами. Футбольный тренер должен готовиться к каждой тренировке индивидуально, подбирать упражнения под каждую возрастную группу. Это очень интересно. Сложные ситуации каждый бывает, но от характера ребенка зависит. Возможно, ребенок не так воспримет какие-то слова тренера. Вот поэтому нам нужен индивидуальный подход к каждому ребенку. Залог победы – это не только отдельно взятые сильные игроки, усиленные тренировки или работа тренера. Один из инструментов, с помощью которого куется победа – это командная работа. Футбольная школа «Спартак Юниор» работает в Якутске с 2019 года. За время работы футбольный манеж стал буквально вторым домом для множества юных спортсменов. Сейчас в ней обучается около 170 воспитанников разного возраста. Всех вместе их объединяет увлеченность любимым видом спорта. Влад Сергеев, Юрий Осипов, Семен Афанасьев, Якутск. Таким наши корреспонденты увидели уходящий день. Оставайтесь на нашем канале.